Здравствуйте, товарищи! Вас приветствует канал Валера и мои ножи. Сегодня я вам покажу очередные свои работы. Это вот такой якутский нож, небольшой. Вот здесь. Длина клинка здесь 120 миллиметров, ширина 25 миллиметров. Вот. Сталь здесь 95Х18. Заводской закалкой 58-59 единиц по шкале Роквелла. Такая шкала твердости. Вот здесь больше текстолита сделанный. Вот здесь вставка пластмассовая. Вот рукоять с карельской березы. Длина рукояти 120 миллиметров. Вот она пропитана воском с льняным маслом. И вот такая вот рукоять. Вот. Форма вот такая. Вот. Вот такой вот нож. Здесь толщина обуха здесь около 4 миллиметров, потому что вот сама заготовка вот такая вот. Вот он, нож. Вот. Здесь с завода она идет 4 миллиметра, но обрабатывается, значит, где-то, может, 3,7 толщина получается, столько убирается. Вот. Вот такая заготовочка. Заготовка где-то 29 миллиметров. Вот. Ножны здесь из кожи фирмы Тавро. Толщина 2,6, 3 миллиметра. Вот. Такие ножны. Здесь вот прошито нитью плетеной вощеной миллиметровой толщины на 2 раза. Здесь вот хольнитены, заклепы. Вот. Здесь они другого цвета я делаю. Вот. Смотрите, вот так вот. Вот такие ножны. Здесь вставка, здесь вот волк, клеймо. Вот такой нож. Вот такая вот посадка у него тоже довольно глубокая. Вот подвес здесь стандартный, обыкновенный. Вот такой вот нож. Ну и второй нож. Это большой нож. Вот такой. Это нож. Мы его называем нож у Лукиткана. Это у Федосеева здесь экспедиция была в 1900 каком-то году. И в верховьях нашей реки Изея, туда ближе, где Становой хребет, Якутия, дальше уже. И вот это был проводник у Федосеева Сывенков. И вот у него был вот примерно вот такой нож. Его нашли Николая Иосифовича Абаимова с таежной обители. Нашли фотографию, где Федосеев с этим вот Лукитканом, Эвенком возле костра и едят. Эвенок, этот Лукиткан, что-то, видать, мясо режет. Вот такой вот нож. Это вот у него длина 210 миллиметров, длина клинка, ширина 25 миллиметров. Сталь 95Х18. Заводской закалкой 58-59 единиц по шкале Роквелла. Это шкала твердости. Вот такой вот нож. Вот. Толщина обуха здесь тоже около 4 миллиметров. Это вот такая вот заготовка. Вот. Вот смотрите, это вот длина заготовки. И вот такой вот. И это вот всадной монтаж. Остальное все в рукояти. Вот. Всадной монтаж такой вот. Вот. Это длина вот заготовки 290 миллиметров. Вот остальное все здесь в рукояти. Вот. А заготовка тоже вот 4 миллиметра на толщина с завода. Тоже вот обработаешь, тоньше становится. Вот такая вот заготовка. Здесь вот больше здесь сделаны с эбонита. Вставка пластмассовая. И вот рукоять вот такая вот. Вот такой вот формы. Вот. Она с капа ольхи. Вот рисунок, смотрите, красивый получается. Вот обработана тоже воском с льняным маслом. Натертая, вот все, воды не боится. Здесь вот отверстие под темляк и трубочка вставлена медная. Вот так. Вот такая вот форма рукояти. Рукоять здесь длина 130 миллиметров. Вот. Ножны здесь тоже с фирмы Тавро.
фирма, город Москва. Вот выписываем оттуда кожа, вот толщина 2,6-3 миллиметра. Вот. Здесь тоже ножны прошитые вот здесь нитью. Это идет плетеной, вощеной, миллиметровой толщины на 2 раза. Вот. Здесь применены хольнитены, это заклепки. Вот. Вот так вот. Подвес тоже на них. Подвес сделанный тоже с этой же кожи. Вот такая кожа. Вот. Вставка здесь с пластмассы. Вот клеймо. Всем знакомое уже. Вот такой нож. Вот нож. Вот и ткань. И вот такая вот глубокая посадка у него. Вот. Так что потерять его практически невозможно, если ходить вот так и махать. А так вот подвес здесь такой же стандартный вот на портупею, на ремень. Вот так вот на сегодня. И ножи эти уже проданы, уедут к заказчику. Ну вот на этом у меня сегодня все. Всего вам хорошего, творчества, успехов. До свидания, товарищи.